Здравствуйте, гости моего канала. Сегодня поговорим на такую тему. Вот такое приключилось. Крольчиха зачихала, чихает. Смотрю, у нее с носа выделение видно. Скорее всего, это инфекционный ринит. Его определяют по главных трем критериям. Кролик чихает, выделение из носа. И вот здесь вот, когда долго он чихает, он вечно свой нос трет, стерта шерсть на лапках. Что могу сказать по поводу лечения? Ну, у меня уже не первый случай такой. Лечить стоит только те особи, которые важны там или дорогие, или на племя, или как у меня вот самка выкармливает крольчат, которым 2 недели. Ну, надо ее поддержать, чтобы она их докормила. В таких случаях стоит. Вообще легче забить и все, и не мучиться, потому что как не лечить, и оно через время все равно оно начнет чихать, оно как бы не лечится, оно залечивается на время всего лишь. Ну, кто все-таки решил лечить своих кроликов, берем тогда бензилпенициллин, берем дистиллированную воду или натрий хлор, кто чем разводит. Можно даже у кого с неисходности нету ничего, прокипятить хорошо воду и развести кипяченой водой. Бензилпенициллин разводится 1 к 1 с водой. Курс лечения 4 дня. Получается на одного кролика кубик, в одну ноздрю полкубика и в другую ноздрю полкубика. 2 раза в сутки на протяжении 4 дней. Ну, в принципе, оно залечивается, проходит. Еще главное, это как бы ринит, он инфекционный, поэтому стоит кроликов, которые заболели или там один, отсадить куда-то подальше на карантин, там на некоторое время, пока он не перестанет чихать, себя нормально чувствовать, потому что могут заболеть и все остальное поголовье. Если бывают стадии разные, бывает просто кролик чихает. У меня один раз было, когда только начал заниматься, крольчиха чихала, но как-то не обратил внимания, чихает, ну, мало ли что там ей в нос попало. Но потом через некоторое время, где-то парочку недель прошло, она начала хрипеть. И я только заметил, что она хрипит, и она буквально через где-то 2 дня она умерла. Так, берете кролика, кому как удобно. Главное, чтобы его перевернуть, чтобы когда капаем ему носик, оно стекало туда, а не вытекало. Это процесс такой довольно нелегкий. Тихо, тихо, тихо. Ну вот, одна ноздря у нас есть. Не нервничай, не нервничай. Одна есть. Сейчас мы вторую. Ну, спокойно. Все, кролик вздохнул, там сейчас может почихает. Ну все, вот такой метод лечения. Лечитесь, не болейте, занимайтесь, и все у вас получится. Всем спасибо за просмотр.